Итак, смотрим магнитофоны Mach 8M. Как они выглядят внутри, при поднятых крышках. Вот светло-серый магнитофон. Значит, внутри присутствуют три двигателя. Каждый мотор весит 5,5 кг, кстати. Вот они похожи на моторы, которые стояли на стиральных машинках советских. Ну вроде бы все основные элементы на месте. Внутри находится. Так, ну вот это блок питания, это блок воспроизведения. А с правой стороны блок записи. Блок записи. Ну и тут э, динамики. Динамики замотаны в марлю. Это так в 1955 году защищали динамики от пыли. Ну вот первый магнитофон светло-серый. Вот так он выглядит. Так, идем дальше. Магнитофон номер два. Внутри нету моторов. Вот только тормоза от них остались. Тут тормоз осуществляется путем э, прижатия э, вот этих дисков такими эластичными тормозами вот один второй тормоз ну и тут мотор становится э, привода э, лентопротяжного механизма внутри блок питания тот же блок воспроизведения и блок записи динамики есть ну что под марлей и в каком состоянии эти динамики пока непонятно Поэтому будем проявлять находчивость, э, кулибинские глубокие способности для того, чтобы восстановить вот эту технику до того состояния, э, как они работали в 1955 года. Понятно, что электрических схем нету, их нигде нету, ни в интернете не печатают. я не мог найти, поэтому делаем ремонт исключительно интуитивно, понимая процессы, куда бегут электроды, электроны, с какого полюса на другой. Вот такие дела. Поэтому приступаем к работе. Всем хорошего дня.